В прямом эфире «Чеченских вестей» я, Рамзан Абуев, и мои коллеги-журналисты готовы поделиться с наиболее значимыми событиями. Ассаламу алейкум. Чем запомнится среда, 19 августа. Современная зона отдыха. Теперь у жителей Ахмат-Юрта появилась еще одна точка притяжения, причем не только для повседневного отдыха, но и для проведения больших мероприятий. Рамзан Кадыров принял участие в торжественном открытии нового парка в Ахмат-Юрте. Время выбрало его. Хочу сегодня, пользуясь случаем, поблагодарить национального лидера Рамзана Ахматовича Кадырова, который достойно воплощает все заветы Ахмад Хаджи. Память первого президента Чеченской Республики почтили на круглом столе в Москве. Помним и чтим. В родовом селении Ахмада Хаджи Кадырова прошли религиозные обряды к 75-летию со дня его рождения. Рамзан Кадыров в торжественной обстановке открыл в Ахмат-Юрте новый современный парк с символичным названием «Путь Отца». Он расположен в живописном месте на берегу озера. Для отдыха обустроены беседки, качели и скамейки. Об архитектурных решениях в репортаже Мадины Кураевой. Здесь постарались сохранить главное преимущество этого места – его природную красоту. А уже вокруг озера сформировали полноценное общественное пространство с прогулочными маршрутами, зонами отдыха и местами для встреч. Теперь у жителей Ахмат-Юрта появилась еще одна точка притяжения, причем не только для повседневного отдыха, но и для проведения больших мероприятий. Еще недавно здесь был обычный участок у озера. Сегодня одно из самых заметных общественных пространств Ахмат-Юрта. В селении состоялось открытие благоустроенной территории «Путь Отца», приуроченной к 75-летию со дня рождения первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. В церемонии принял участие глава региона. Глава Чеченской Республики, герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Проект стал победителем 10-го всероссийского конкурса лучших проектов создания комфортной городской среды. В 2025 году его высоко оценило жюри федерального конкурса, который проводится Минстроем России в рамках нацпроекта «Инфраструктура для жизни». Открытие парка «Путь Отца» в селении Ахмат-Юрт – это часть тех масштабных преобразований, которые происходят сегодня в нашей республике. Каждый новый объект развития наших городов и сел, мирной и созидательной жизни нашего народа мы видим продолжение пути, который определил первый президент Чеченской Республики, герой России Ахмад Хаджи Кадыров. Он посвятил свою жизнь своему народу и в самое сложное время указал единственный верный путь мира, единства и созидания. Сегодня этот курс достойно продолжаете вы, уважаемый Рамзан Ахматович. Под вашим руководством Чеченская Республика прошла путь масштабных преобразований и сегодня уверенно развивается во всех направлениях. Кардинальное изменение облики городов и сел. Реализуются крупнейшие социальные и экономические проекты, строятся школы, медицинские учреждения, дороги, общественные пространства. Это преобразование охватывает всю республику и служит главной цели повышения качества жизни и благополучия нашего народа. Особенные слова благодарности хочу выразить президенту регионального общественного фонда имени Героя России Ахмада Хаджи Кадырова Аймани Несиевны Кадыровой. На протяжении многих лет фонд оказывает огромную помощь жителям республики, поддерживает нуждающие семьи, реализует масштабные благотворительные и социальные проекты, принимает активное участие в строительстве и благоустройстве значимых объектов. Эта деятельность охватывает самые разные сферы и служит благополучию тысячи людей не только в Чеченской Республике, но и далеко за ее пределами. Уважаемый Рамзан Ахматович, от жителей Курчулойского района и от себя лично хочу выразить огромную благодарность за постоянную поддержку, внимание. بركتين يأبو إداحوش دي بيسي دوش حووش لهرمي
مهكدا رمضان حاج حو اخترن وعمل حاجة نيرة دالغاز قبل دول ترك داغلاتيتن حنيوخي داكيتن داس تون دوق دزلادو ديريز خلهم دالعاش دول أخمات سيلة الله أكبر. Для главы региона это место имеет особое значение. Именно здесь прошло его детство. И сегодняшняя прогулка по обновленной территории стала поводом вспомнить годы, которые навсегда остались в памяти. طبعا عشت خدمة كريون عشت ساعتي شلوش خدمة كيوال لازم عمل عيشنا دعم لاتشنا دعم بيرت كيوال شنو قابوجا دوت سوودون شاوقا حيزم ودرين شادون يشو دعنا خاسن دون يوز خويدون هوكشاش حيزن دون لوش لوش دون كم بيودر دون شو قومشي بجر شو دون بين شر دون سرنا ادوشنا دون لوش أدمشخر داسنا سأدوغ صعبوق عجبر مش إتوبح عبارة بالله دون عجبقي مش عجب أبو أبدي الجريق دون اشتخذ عن عمتيار تعدي عبيتي بالخون. Вклад тех, кто стоял за реализацией проекта, отметили отдельно. За проделанную работу главе Курчеловского района вручили благодарственное письмо президента Российской Федерации. За активное участие в проведении 4-го всероссийского голосования за объекты благоустройства в рамках федерального проекта «Формирование комфортной городской среды» награждается благодарственным письмом президента Российской Федерации Ирасханов Асламбек Салманович, глава администрации Курчеловского муниципального района Чеченской Республики. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Еще одна награда в знак признания заслуг и вклада в развитие региона. Министру строительства и ЖКХ Муслиму Зайпулаеву вручена медаль памяти Ахмата Хаджи Кадырова. Указом главы Чеченской Республики за вклад в дело первого президента Чеченской Республики Героя России Ахмат Хаджи Кадырова безупречную и добросовестную работу награждается медалью памяти Ахмат Хаджи Кадырова первого президента Чеченской Республики Зайпулаев Муслим Магомед Дорогиевич, министр строительства и жилищно-коммунального хозяйства Чеченской Республики. Курчеловский район – один из лидеров республики по участию в федеральных проектах. Здесь не первый год успешно заявляют свои инициативы на всероссийский конкурс благоустройства и регулярно становятся его победителями. Более 2000 объектов благоустройства. Более половины из них объекты, которые реализовывались при поддержке регионального общественного фонда имени первого президента Ахмата Хаджи Абдулхамидовича Кадырова Далазут Облдольцин. 30 проектов благоустройства, которые стали победителем всероссийского конкурса. Из них 7 проектов – это победа Курчеловского района, Рамзан Ахматович. Курчеловский район – один из самых активных участников данного процесса. Все это именно благодаря вам непосредственно, вашей поддержке. Ахмат Хаджи Далазут Облдольцин Беркте нек хилар хертаган юлшул хер подтверждению и нек дахуяш. أعتقد أحيوش تلقادو خردرجة دايريس خيران هون تعهوتن هربال ليلو تكون ساعتي بخلا دات تكون صوتو تكون دال مال دزلدو وطبعا قاعدين دوش صوت وخيوق أخير وبالد أخير صوت درت تكون هر صوت دال مال حكم أعمل برش وتيشم قوتش ب سديات سقوش دي بيسد سقوش قافي برضو قن دال مال دايريس خيران دال دقة وخيران دال عوام قال تكون ثاني دينا دايريس خيران. Далее состоялось официальное открытие парка. Перерезав красную ленту, Рамзан Кадыров осмотрел территорию. هون في продолжение, слушай, какая у вас боч леча боч ариол шхелёш шоудан квартал шхелот вахимол шхелёш что дешь да дал могла заявка чуя у нас следующий этап выиграть и дошь Ивановой. Здесь же решили позаботиться и о самом озере. В его воды выпустили молодь Осетровых. Символично новое общественное пространство открывают, одновременно давая новую жизнь природному уголку Ахмат-Юрта.
Территория благоустроена на площади более 4 гектаров. Здесь появилась пешеходная тропа, парковка, укрепленный берег и пирс. Вечером пространство будет освещать 90 светильников. Для семейного отдыха установили беседки, скамейки и качели. Высадили 432 дерева и кустарника. Предусмотрены также спортивные прогулочные зоны. Зона отдыха моей, будем приходить. Мы здесь и живем. Путь отца должен стать местом, где встречаются поколения. Здесь можно провести время с семьей, заниматься спортом, гулять у озера или просто отдохнуть на природе. А главное, пространство уже стало частью привычной жизни Ахмат-Юрта. Мадина Кураева, Сайдамин Мусаев, Магомед Ахматов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Вести Чеченская Республика». Память первого президента Героя России Ахмата Хаджи Кадырова почтили в Москве на круглом столе под названием «Время выбрало его». Участники встречи – видные государственные, политические и религиозные деятели. В своих выступлениях они поделились личными воспоминаниями о национальном лидере и подчеркнули его неоценимый вклад в установление мира и сохранение духовных традиций. Репортаж Лейлы Муртазовой. 23 августа будет 75 лет со дня рождения Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Этой дате посвятили круглый стол «Время выбрало его». В Москве собрались те, кто был рядом с ним в разные годы, работал вместе и лично знал первого президента Чеченской Республики. Я здесь вижу много наших братьев, близких, которые с первых дней поддерживал и поддерживает сегодня путь Ахмат Хаджи Далазов Поболдойль. Хотелось бы отметить очень важное. В то время мы все помним, как трудно было в стране в целом, в России. Все говорили, сегодня, завтра все развалится. И на политической арене, как мы все знаем, появился лидер в этой стране. Это сегодняшний президент России Владимир Владимирович Путин. И Ахмат Хаджи и Путин нашли то целое, то единое понимание в пространстве федерации, как нам жить, как нам общаться, как нам отстаивать вместе сегодня то, что мы отстаиваем в борьбе с международным терроризмом, в понимании Украины. Мы видим, как нам в лице сатанизма, экстремизма, нечеловеческого образа навязывается грязная политика. И вот что было тогда, то, что Ахмат Хаджи отстаивал, Далазов Поболдойль, и находил те моменты соприкосновения для того, чтобы существовать вместе со всеми народами России. Самое главное, Ахмат Хаджи всегда, Далазов Поболдойль, говорил, для нас это наша вера, это наши традиции и обычаи. И ни на секунду, на йоту в этом смысле не было отклонений. Поэтому для нас всех самое главное, как для мусульман, как для чеченцев, для вайнахов, наших братьев, это самое главное наша религия и наши обычаи, традиции. И все остальное, закон, правопорядок и так далее. Без этого оно не может быть, ни законы не могут быть, ни порядок не может быть. Поэтому я уверен, что тот созидательный путь, который заложил первый президент, Герой России Ахмат Хаджи, он сегодня более чем актуален и обсуждаем. И сегодня все это приветствуют. Я уверен, что мы победим. Россия, мощь, Ахмат, Аллаху Акбар. Организатором встречи выступило постоянное представительство главы Чеченской Республики при президенте Российской Федерации. Среди гостей сенаторы, депутаты, дипломаты, представители администрации президента России, духовенства, силовых структур, писательского сообщества и общественных организаций. В честь знакового события была проведена еще одна важная работа. Подготовили 2 книги. Собраны рассказы и стихи чеченских авторов о национальном лидере. В эти дни в Чеченской Республике и почти во всех регионах России вспоминают великого сына чеченского народа, шахида, который отдал самое сокровенное – жизнь за спасение и сохранение своего народа. Когда, будучи главой Чеченской Республики, журналисты задавали вопрос, боится ли он смерти, Ахмат Хаджи ответил: «Я знаю, что ничего не сделать и не сможешь, когда придет смерть. Это мгновение
Поэтому бояться и думать о смерти не стоит. Она придет, когда суждено будет уйти. Ахмад Хаджи Кадыров был очень образованным, глубоко верующим человеком. Он жил ради своего народа и стал шахидом, спасая свой народ. Его вспоминали не только как государственного, религиозного деятеля, но и как человека, которому пришлось принимать судьбоносное решение в один из самых сложных периодов в истории республики. Участники говорили о его мужестве, твердой позиции в противостоянии терроризму и экстремизму. Когда в 2002 году я увидел человека, а от этих чеченцев не видел вообще кавказцев, человека без страха, который начал открыто говорить против начал говорить войны, будучи чеченцем, находясь в Чеченской республике, он просто сказал: все, стоп, надо остановить войну, надо прекратить убивать чеченцев. И начал это делать. Он начал это делать в Москве, он начал это делать в Чечне, он начал обращаться к полевым командирам, он начал обращаться к народу, на него были покушения, он шел вперед, он не боялся умереть, у него ушел страх. Когда в московских кабинетах имя там Яндарбиев, или тогда уже его не было, Басаев, или там других сейчас называть не буду, полевых командиров, говорили друг другу на ушко, боясь, что передадут с Москвы или в Чечне, боясь, что об этом они узнают, и за это будет проблема. Этот человек открыто говорил то, что есть. Он сделал ставку на мир, стабильность и восстановление. Его политическая позиция была направлена на возвращение субъекта к мирной жизни. Ахмад Хаджи сумел объединить наш народ, потому что за ним была правда. Благодаря Ахмаду Хаджи в 2003 году, 23 марта, был проведен референдум, где народ проголосовал, что хочет жить в составе Российской Федерации. Это был фундамент, заложенный Ахмад Хаджи, и стал основой стабилизации обстановки в республике. После трагических событий его дело продолжил его сын, глава нашей республики, герой Российской Федерации Рамзан Ахматович Кадыров. Сегодня мы видим процветающую республику, благодатный край, республика привлекательна для туристов. Это и есть путь Ахмад Хаджи. Рамзан Ахматович, достойный сын своего отца, дал духуа уэль, дал мосту очам ларуэль. Ахмад сила, Аллаху Акбар. Для тех, кто знал Ахмада Хаджи Кадырова, лично он остался в памяти прежде всего не только как сильный политик, но и человеком с большим сердцем. Его добрые дела навсегда остались светлыми воспоминаниями. Мы росли, он для нас был как отцом, потому что его старший сын Зелимхан, мы с ним в одном классе учились, с Рамзаном Ахматовичем, он был на 2 года младше нас. И я его знаю с другой стороны, со стороны отца, отцовства. И будучи, когда он еще, мы учили в школе, он тогда получал образование в Бухаре, в Узбекистане. И такие яркие впечатления, особенно у нас у всего в класса оставались, когда он приезжал, ну, вероятно, это были какие-то студенческие каникулы, он когда приезжал с Узбекистана, в нашем классе были подарки, это были сушеные дыни, сухофрукты, это была большая редкость в те времена. Но класс тогда праздновал, и мы всегда все знали, что Ахмад Хаджи вернулся на какие-то возможные выходные или каникулы в республику домой. Это подчеркивает, вы его охарактеризовали со стороны мужественности, стойкости, а я хочу охарактеризовать как его прилежного семьянина, доброго отца, который был очень щедрым, который относился к нам, к детям. Помните, у нас всегда говорили, что детей чужих не бывает. Это как раз про него. Действительно блестящий, добрый человек, который, он всегда остается в памяти. Получив религиозное образование, он долгие годы занимался духовно-просветительской деятельностью. Впоследствии пришел в государственное управление, где перед ним стали уже другие задачи – политические и социальные. Имя Ахмада Хаджи Кадырова вписано в новейшую историю нашей страны. Для мусульманской уммы России он является символом верности заветам Всевышнего, мудрого государственного подхода и бескомпромиссной борьбы за мир и стабильность. Особо дорого мне осознавать, что с Ахмадом Хаджи нас связывали годы совместного обучения в медресе «Мир Араб», единственном, наряду с Ташкентским институтом имама Аль-Бухари, мусульманском учебном заведении СССР, где сложилась наша дружба. В благородной Бухаре мы познакомились в юности и принесли чувство доверия, взаимоуважения и братства на всю жизнь.
Блестящее религиозное образование, полученное в Бухаре, его глубокая искренняя вера стали тем духовным фундаментом, который позволил ему в самые судьбоносные моменты принять верное решение. Его характер, манера общения, отношение к окружающим оставляли след в памяти тех, кто с ним встречался. О нем говорят не только как о руководителе, но и как о личности, которой искренне восхищались. Когда были первые выборы, это 5 октября 2003 года, и вот там народ действительно определился почти 100%, что Ахмад Хаджи наш лидер, Ахмад Хаджи наш первый президент, и оттуда пошли наши все успехи. Сегодня республика, мы знаем, благодаря его и команде, которую он создал, это прежде всего Рамзана Ахматовича, успешно развивается во всех направлениях, и экономики, и в социальной сфере, и в других отраслях. Я хочу сказать, если бы через 5 дней мы знаем, что у него день рождения, было бы ему 75 лет, если бы он с нами был, мы бы все вместе радовались бы успехам нашей республики. И в заключение хочу сказать, Прошли годы, но имя первого президента Чеченской Республики по-прежнему связано с важнейшими страницами современной истории субъекта. Его соратники говорят о том, как идея мира, созидания и служения народу продолжает реализовываться и сегодня. Много было сказано добрых, правильных слов об Ахмад Хаджи. Нам бы ни дня, ни ночи, ни месяца не хватило бы говорить об Ахмад Хаджи Далтиназад Побалдойль. Все в один голос отмечали его религиозность, его мужество, его доброту, его справедливость и его правдивое слово, когда он высказал самое трудное время в целом для России и для всего чеченского народа. Поэтому я уверен, что путь Ахмад Хаджи, он продолжается и будет продолжаться. Ахмад Хаджи – это такая духовно-политическая и религиозная персона, на которую не хватит вечности, потому что он сам есть часть вечности, в которую он ушел, отдав собственную жизнь. Как человек, который изначально, с самого первого дня, когда он начал ходить по этой жизни, осмысливая ее законы, соотнеся их с законами Всевышнего, этот человек стоит отдельно в пьедестале героев чеченского народа. Отметим, что в преддверии этого значимого события в регионе проходят массовые мероприятия. Люди с разных уголков мира выражают свое восхищение первым президентом Чеченской Республики, героем России Ахматом Хаджи Кадыровым, и тепло его вспоминают. Лейла Муртазова, Ахмед Хизриев, Магомед Басаев, Вести, Чеченская Республика. В Ахмат-Юрте прошли религиозные обряды к 75-летию со дня рождения первого президента, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Богословы совершили зикри, прочитали мавлид, восхваляя Аллаха и поминая его посланника. Репортаж Турпала Тайсумова. Обряд жертвоприношения – это традиционное религиозное мероприятие в честь 75-летия со дня рождения первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. В его родовом селении собрались члены команды, чтобы принять участие в исламском обряде и почтить память человека, принесшего мир на родную землю. Ahmad Haja دالغاز قبل دويلا ويقومن أوجر بوق بالتبين سينجر تمغير توم تبين شنحاء ونخشي شحاء بوبوش بولك أنتي أون خشين أولي بخ أوجر حال توم ساسابين أدم إيرسي داخل نقطة يرسو سولت عشيدين نقدر شوي مخ دال على شويله أدمنا ومخكر أرحى مصر بسنا مصر يش طلما شادقي لا تاديش دولو ديش إشتوال ومخ دال على شويله وزي سيلوش دال وميل دوش سالنس باندس ميل إيش وديك عمل باندس أوجر حال ومخ دال على شويله إشتا ومخ دال على بالأوكرانيا بالوجه مصر وزم دال على شويله إشتا فلسطين دول حال دال ديكنس ديرز دويله وقوم حلوة ومخ دال موكش مرشا وش دقوا وخلقين والحمد لله رب العالمين.
Специально для малоимущих и остро нуждающихся семей подготовили мясо жертвенных животных, которое будет роздано им в самое ближайшее время. По словам официальных лиц, память об Ахмате Хаджи Кадырове не утихнет, ведь все успехи региона касаются его заложенного пути. دريس خلصن على عال شوال غير مسجون دائما كقودي عشوا مكنان أيمانيو دريس خلصن على عال شوال ومكدا ومكدا دوزل ومكنانا دال دي بركة يول أخمات سيلا الله أكبر. На территории религиозного комплекса Ажин-Беш прошли большие религиозные мероприятия. Мюриды, кадии, богословы, а также соратники героя России Ахмата Хаджи Абдулхамидовича приняли участие в Мавлиде и Зикре. Совместное поминание Всевышнего Аллаха, чтение салаватов пророку Мухаммаду, да благословит его Аллах и приветствует, объединяют сердца, укрепляют братские отношения и делают верующих еще сильнее. Именно в такие моменты ощущается милость Всевышнего и понимание, насколько велико значение слова «единство». Верующие отмечают огромную роль первого президента Чеченской Республики в становлении религии и сплочению народа на пути к благому будущему. أوصل شيء عندنا إذا هو عن ألشة هر سنة هر ذكر خليلة مولد خليلة دعاء خليلة قرآن دش ميل ويلا ديك تقدش قبيل صحة ويلا إذا عنا شيء ديك ده شوين خوالتك بيت سوار تنبصر درجة إذا تغلق تنعدو إذا بقدرش أعمل حاجة مدعنا نوحشي شون إنزل يبقى بال أو بالزمن شعدنا هم يقول سوورش شيء دون اللي ساء شيء قونه اللي ساء شيء دون مير اللي سدونا خذ شيء علم سدونا دعوة دونا خط شيء قون دعقول دينا سموين دونا فتغلي خين دش دور دكنية ويا أخاج نقبلنا جويزة صندي قصد عدونا ويا قصر دو ويا وين أحمد ربيت سلو إذا بس نورج دال إيدي قل ويلا ودوح على باتش أحمد عبد الراس أبو دول ويقوم سيد الأونخ سنقول أبيت شو خاش سلير نقشت ووشت أبو البور عمل حاجة خلا بولش بو دائم خير بولش بو ويمحك دا شيء ده نقدر يشخر بعمل شامل والنخش شروع آخر هو محك ده حد يقدر عمر ده حميد وحميد أبو عمل عشان يقدر وزي لوشتاله دوش نسان نسمل يشتك عمل بعمل ده لا عاش ويمحك ده ويمحكنا ويقام Украина, Сегодня каждому жителю региона и за его пределами известно, что Ахмат Хаджи Кадыров взял на себя тяжелый груз, чтобы вернуть республику к нормальной жизни после лихих 90-х. Его мужество позволило начать большое развитие, которое продолжается и по сей день. Нурпал Алита Исумов, Ислам Нацуров и Магомед Тутаков. Вести, Чеченская Республика. С совершением религиозных обрядов Зикра и Мавлида почтили память первого президента Чеченской Республики в селе Ниджалка. Мероприятие приурочили к 75-летию со дня рождения Ахмата Хаджи Кадырова. Собравшиеся отметили его беззаветное служение Родине и ключевую роль в спасении народа в годы лихолетия. Репортаж Ахмеда Рамазанова. С полуденного намаза началось собрание представителей 3 вирдов регионов центральной мечети селения Ниджалка. Мероприятие приурочено к 75-й годовщине со дня рождения первого президента Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Приняли участие члены семьи Делимхановых, представители республиканской власти и местные жители. После совершения коллективного намаза верующие принимают участие в чтении Маулида. В едином дуа они восхваляют Всевышнего Аллаха и его пророка Мухаммада. Да благословит его Аллах и приветствует. Коллективные религиозные мероприятия в исламе направлены на то, чтобы донести величие Аллаха и достоинство его любимого посланника, а также обретение душевного покоя.
حاجي هون يغد عمل كان غازو تقبل ولا إيش بولشان إيمان صبر سيالو إيش دال وين شفاعة ضيبول. Ахмат Хаджи Кадыров отдал за будущее народа самое ценное – свою жизнь. Никогда ничего не боялся и всегда был рядом со своим многострадальным народом. Шарип Делимханов отметил, что именно его волевое решение принесло мир и спокойствие в регион. شندي على شاخل الأرض قردو شاخل الأرض بقصير وأشياء الأرض والوضع بقول طول ولا تعلق عدا شيء جاد يزلها جاب دل أو باتشنا إيش أعمل عجا ما صوم شندي لا تعرف الوضع كأنا وما كدق حال خلق من ما صوم أقولش له إيش نقدر بيشه وقوم هيوش عادش دين إيمان إسلام لرديشه وقوم دو شندي لا تعوض وباتش رمضان عجينا بركة ديري لا سمسي ترى خيور كوي ترى إيش توي مكنا أمان ونسين دال عال شوية دال عز بابو دو بيرو بريزيدنت عمد عجي ترى يوفون كوجل عيول غيل كان ميسك كان شوبا متكا كان بلين تيفيك كان فوندو دائما مسا دشنا وصدو دو يتسان شو شادك بيرت ديل قربان وبيرو بريزيدنت عمد عجي العدو شوية دال عز بابو دو دال ديل وول إيش كوي عقل عم بيجري وانا وصلي شابك دال ديل بيرت مسيري سام دال وبابو. Наследие первого президента сегодня объединяет тысячи людей. Путь Ахмат Хаджи Кадырова стал фундаментом для нынешнего процветания региона. علمنا لقشنا هما تجن بيلقوا دوز لا حاطين شقين حوسل أقوين مغارة ديل دع دوز هما كرنيت دول بتيت دول أحمد عجناق أحمد عجبرت باندولش حقنا ددين ميل دولا دقنا إيماننا نير غرق استاذر يحصوب يشوف أحمد عجناق رسي بشعر معوا دنا بيستيء مع دونا أحمد عجبرت دقوا تستو تغن مكمدن بيستاتشلز أقا وتغنا وجاك شارعة مصو ومكر مرج حقه بدق سادو اشتوى مخنا امان عاش ومخنا رمز عاش والدنيا هي مع قاس دق سادو درجي احمد عجنيت تنقولا ديل دخل باندوش دوزا وصل ولدال احمد باندوش فرق مال دال هور سنتر دال اسانش قبل ديلا وموخ وقامه اشت اوكرانيا بول وجري دال مكس مرتين без عالش ديلا الله دال تاع بيرك ديلا. Религиозное собрание в Джалке в очередной раз доказало, путь, начатый первым президентом, продолжается в делах и молитвах народа. Ахмед Рамазанов, Адлан Хусаинов, Магомед Тутаков, Вести, Чеченская Республика. В Грозном состоялось традиционное августовское совещание педагогических работников. Главными темами стали итоги минувшего учебного года и ключевые задачи на предстоящий период. Особое внимание уделили объективной оценке знаний учащихся, снижению бюрократической нагрузки на учителей и своевременной психологической поддержке школьников. Также в образовательный процесс продолжат внедрять цифровые сервисы, которые помогут специалистам быстрее выявлять и оперативнее реагировать на них. Министр образования и науки Хошбау Едаев поблагодарил педагогов за высокий профессионализм и верность своему делу. Я всех нас еще раз поздравляю, выражаю благодарность и вам, и всему нашему педагогическому сообществу с хорошими результатами единого государственного экзамена за прошедший учебный год и по итогам государственной итоговой аттестации. У нас исторически, можно сказать, лучшие результаты. Мы знаем о статусе учителя, еще в тяжелейшие времена для нашего народа, говорил и обозначал, четко обозначал наш первый президент, герой России Ахмат Хаджи Кадырова, его знаменитые слова «Учитель создает нацию». Мы все их знаем, помним, руководствуемся. Это наш девиз, это наш вектор. Главная задача, чтобы вот тот ресурс, имеющийся ресурс, тот ресурс, который мы получаем, его правильно направить, чтобы само образование и само качество образования у нас в республике также повышалось. На этом пока все. Много интересного контента смотрите на аккаунтах Вайнаха в социальных платформах.